Это точно не инвестор, это женщина. Точно, это работник. Спрашивают, инвестор или нет, морозится.

Де ви, де ви, в якому будинку ви живете? Я не живу. В якому будинку ви інвестували, в яку квартиру? На якому поверсі? На якому поверсі? У мене сідьмої етаж. Сьдьмой поверх, яка? Перша, друга, третя черзі. В які черзі у вас? Первая перші черзі, так а що вони задоволені? Ваш уже будинок збудований. Ніхто ж не каже, що його знесуть. Ми мешканці проти того, щоб досдудовалось другий, третій червь. Чого ви протестуєте? проти Второї треті секції. Куда інформація? Ну запитайте у кожного мешканця, що люди не хочуть, щоб я тільки що з мешканцями Ось у вас голова ініціативної групи. Зараз у проблеми інші. Я не буду я... чекати. Я здесь з другою цілью. а з якою ви тут цілью? Журналист один плюс один просто у меня цены. Чирочка. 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 Пусть, против. Против я не, знаю, вы, нет, вы говорите, что нет против. Давайте мне скажите, что ваши руки подняли. Давайте мы скажем, тут, тут все против, тут 250 человек приходило. Против, против, против чего? того, что строятся незаконные а ну. Мы за застройку. Мы за сейчас развитие Киева. Но таким образом строить конкретно незаконное строительство? Я был на всех митингах. Вы мне задаете вопросы, я отдаю вам ответ. Или вам не нужны мои? А вы инвестор? Нет. То есть вы просто за компашку, да? А, провокация, как вы, да. вы говорите. Провокация, да? Я инвестор для Виталия. Вот инвестор, где летает. Мы сейчас идем там свое собрание уже проводить. У нас есть подозрение, что эти люди никакие не инвесторы, а нанятые психо... Белические работники. Решая барышня, барышня, откуда ты меня знает, но я по тебе не помню. Да, они следят за всеми, за всеми страничками в группе. Их задача создать мнение, что они вот протестная группа. Собачка не случайно. У меня куплена квартира в третьей секции. Она вы наштянута. К сожалению, она еще не построена. По информации застройщика, наша секция и, в принципе, весь дом должен быть построен во втором квартале 2015 -го года. И сейчас протестуют. протестуют кто? Ну, люди вот эти буквально то, чтобы люди гуляли там, где выживаете, да? Послушаем все вот эти крики и холод, и все, что происходит рядом. Непонятно, за что люди протестуют. Во-первых, мне непонятно, почему соседи, которые в соседнем здании по четыре трубка, соседи, которые дальше, они орут, что у них нету инфраструктуры структуры какой инструкции светофоры, школы, садики и соответствие дорогам. К сожалению, наш застройщик не отвечает за инфраструктуру этого района. Отвечает государство, отвечает Киев Транс, который должен расширить дороги и сделать нормальные проезды. Не наш застройщик. Наш застройщик отвечает за наш дом, который должен построить вовремя. С помощью этих людей, которые приходят на такие собрания, мы не можем получить наш дом вовремя, потому что непонятно кто приходит возле нашего дома, начинают жечь начинают жечь и рушить то, что мы хотим получить в свое время, получить по нашему законодательству, проплатив наши инвестиционные все договора. Мы выполнили свою часть застройщика, а застройщик не может выполнить, потому что ему не дают этого сделать. Почему? Я не могу понять. Эти люди хотят здесь жить, нам же не позволяют. Они не могут нормально ответить, почему это так происходит, почему они не разрешают строить этот дом. Кричали изначально, что в нашем станет только девятиэтажка, что больше не должно. Документального они не могут подтвердить. Есть документы сейчас у застройщика, которые подтверждают, что это здание должно быть определенной высоты, и эти документы есть. У них какие документы, кто кричит, я не знаю. У меня документы на 19 этаж. Значит, есть. Мой юрист, который я пришла, когда покупала квартиру, подтвердил, что строительство это здание законное, и я могу спокойно вложить в это строительство деньги свои, которые я заработала, которые помогли мне родители. Но почему люди лишних Которые живут здесь, не хотят, чтобы у них рядом стоял другой дом. Я тоже много ничего не хочу. Есть троещина, которая свечка за, за свечкой, есть левый берег, свечка за свечкой. Но наши СМИ мешают другим жить. Почему? Непонятно. Я хочу жить в нормальном цивилизованном доме и в нормальной стране. Но, к сожалению, другие не хотят этого. Приходят все какие-то политики, которые рассказывают, что у них все есть, но не предоставляют ни одного их. Вон, пачка документов пожалуйста. Хорошо, с юристом, не просто а у вас туда. свой на юрист? или юрист, да, вы... У меня есть свой юрист, который проверял документы То есть при покупке. У вас квартир. в штате свой юрист? Да, в штате свой юрист, которого я просила, оплатила ему за его работу. То есть э, у вас э, свое предприятие или... Я работаю на предприятии, которые имеют юристов, которые пришли. То есть, когда показали... вы говорите мой юрист, вы имеете в виду юрист как вашего предприятия. Э, как вы думаете, мой юрист это может быть муж, брат, сват или это наемный работник? юрист. Меня зовут Наталья. То есть он раб вроде бы мой. Да. А тут есть представники застройщики. Да, конечно. Я думаю, что когда будет построен дом, мы эту девушку там не увидим. Этого крутого психолога. И он являлся директором Тут Даже нет, собачку взяли. Я покупала квартиру. <зас> на данное время директор уже другого. Это причина, что я дошла и зашел на новый объект, который начинает по а, да, конечно, все, все юридические формальности по этому строительству непосредственно э, были проведены именно с его помощью, и именно он э, все документы подтверждал свои подписи. Отработала. Серьезно? Нет. Я документы могу отправить, электроночку. Хорошо, заплату, хорошо. Я, я, я вестр, я, я э, да, запишите, пожалуйста. Человек, запишите электронку. Да, да, без проблем. Буду же заработаю змею, ремонтировать, отмаловал. Оно не подойдено было никому, оно стояло. Будьте добры, бумажку, ручечку, паспорт. Торопов, Киев. Нет, вы самостоятельно. ручечку. Нет, запишите. Я не буду ничего писать. поддержит фотоаппарат. Вы запишите вы можете прислать, сможете сегодня отправить, да? Это, Конечно. конечно. Не секретная информация. Это не секретная, я могу без проблем предоставить. Добрый, Паспортные добрый. данные нет, я могу только. Но а, это гонорары. А, гонорары проплачены, понятно. Торба. 50 гривен вылезла из кармана. Мало ли чего, там 50, а там еще есть 550. Мало платить кошки. Да ничего. Дешево стоите. Заплатите больше.

А как вы с собакой сюда приехали? Да, я не приехала, на я пришла. Я каждый день гуляю с собакой. На где самое живет? Что? Вам конкретно адрес ну, да, уже? А, а, не вы Вам пишете. конкретно адрес. Приджите конкретно адрес. Нет, я конкретно адрес. Добрый, Добрый, адрес. Мне не Добрый, надо, чтобы мне